Согласно замыслу учения и занятия, которое проводилось на базах подразделения этого предприятия, мы посмотрели состояние отряда пожарной охраны на этом предприятии, посмотрели основные образцы оборудования, техники и главный вопрос у нас, который... Мы рассматривали это практическое применение, практическое применение подразделения наших при тушении условном при тушении условного пожара. Значит, я хотел бы отметить прежде всего это тесное взаимодействие всех аварийно-спасательных служб, которые находятся на территории предприятия и наших подразделений, подразделений государственной службы по чрезвычайным ситуациям. В ходе условного пожара были полностью отработаны вопросы оповещения как главного управления оперативно-координационного центра, так и диспетчерских служб непосредственно завода. Мы находились на площадке смотровой, где наблюдали весь его учение. Должен отметить очень серьезную подготовку наших аварийно-спасательных расчетов, служб взаимодействия, ВГСО предприятия. Ну и тот объем, объем огнетушечных средств и, и средств, которые предоставило предприятие, позволяет с уверенностью сказать, что любые последствия чрезвычайной ситуации на этом предприятии будут успешно ликвидированы. Эти учения показали еще раз о том, на каком высоком уровне находится служба МЧС в нашем регионе. Поэтому мы от лица предприятия сделаем все необходимое для того, чтобы поддерживать данную службу на таком же уровне,